Мне это на пол не упало. Индюки, они ж тупые. Очень тупые. Поймите, нас откормят и сожрут! Эй, корм! Бывай, Реджи! От продюсера Шрека. Мы приехали на эту ферму по моей любимой президентской традиции помиловать индюшку. И режиссера Хортона. Не бойся, я не съем. Я баньки. Это твой новый дом. Пицца! Вот это жизнь. Подъем рядовой. Помни, ниже травы, тише воды. Цыц! Ты мобилизован на сверхсекретное задание. Ты чё несешь? Мы вернемся в прошлое, чтобы вычеркнуть индейку из праздничного меню. С кем болтаешь? С красавчиком. Понимает меня. Вон, кивает. Схера! Так и написано «Машина времени». А ведь правда написано. Внимание, загрязнитель. Понял вас. Какой тип? Индюки, как поступим? В духовку их. На 220. Валим! Год назначения 1621. Мы здесь не десяток яиц спасти, Вот и наш а дом. рот индюшачий. Она хочет, чтобы ты ее покормил. Чё? Я изведу этих птиц. Всех до последнего перышка. Враг близок. Слушайтесь меня как один. За нашу стаю! Как мы туда попадем? Мои офигенно накачанные мышцы перебросят тебя через забор. Пошел! Прикольно. Индюки. Назад в будущее. Хватит меня кидать! Видишь черту? Не смей лезть в мое личное пространство! Ты что, не видел черту? Я же...